Зовут меня Веременко Сергей Николаевич, волонтер Николаевской области. С нами здесь находятся в доме офицеров в Киеве. Мамы, жены, родственники, ребят 79-й аэромобильной бригады, ВНВ, которые сейчас находятся на оберегании территориальности государства Украины, которые в данный момент находятся в окружении, в которых стреляют с двух сторон. С одной стороны, они попадают под обстрел ЛНР и ДНР, с другой стороны, он никуда и подострел с Российской Федерацией. Мы очень убедительно просим первую общественность, главы государств, не только нашего государства Украины, но и государств других территорий. Обратите на это внимание и примите, пожалуйста, какие-либо меры, при помощи которых мы забудем о похоронах, мы забудем о жертвах, мы будем дома спать спокойно. Но вас очень сильно все просим. Обратите внимание на это горе, которое происходит в данный момент в Украине, с которым никто по сей день не может разобраться. Попросим главнокомандующего нашего государства Украины Петра Порошенко. Пожалуйста, встретитесь с матерями, придите к ним на встречу. Они очень сильно вас ждут, хотят выслушать от вас, что происходит и когда это прекратится. Спасибо. А вы да. Сегодняшним днем мы отнесли письмо, у нас его зарегистрировали и приняли. Надеемся получить ответ и день, время, когда нас примут. Сегодня у нас был зам министра обороны. Сегодня к нам приезжали с Николаевской области, наш губернатор Новой Николаевской области, депутаты Верховной Рады Николаевской области. Слава Богу, нас услышали и обращали, стали на нас обращать внимание. Хотелось бы это внимание подкрепить действиями, действиями правильными. Большая просьба. Сделайте, пожалуйста, так, чтобы спасение душ наших ребят 79-й и там же 72-й было минимизировано ранеными, не говоря о том, чтобы там вообще не присутствовало груз 200. Скажите? Чи, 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 чи взагалі ротацію. Тобто головний щоб було зрозуміло. Це загальне помітні. Як загально ви звертаєтеся, вам загально відповідають. Звертайтесь конкретно, а ми вже будуть конкретно відповісти. У нас, якщо я правильно помню, є уваги, бумаги, це ж озвучите, ми їх зараз зачитати можемо. Ви, ви звернулися письмово. Ми звернули ви звернулися да. письмо так, і письмо зареєстріровано. Да, вы покажете, мы по каждому будем зниму, что вы сегодня ним в письмо, а цель будет вы выставлять да? Вы смотрите, мы письмо. Но вы в первую помогаете. очередь самое важное мы просим, убедительно просим, чтобы ребятам дали нормальное подкрепление, что немало важно. А остальное уже будет идти, уже дальнейшие вопросы, они уже идут последовательно дальше. Самый главный вопрос: ребятам дать подкрепление. Każycie, proszę, kierownik, nie jest sekretem, że nie jest sekretem, że po całej Ukrainie, jeśli po prostu rozmawiać z ludźmi, którzy szczesniają a nie chcą na urad wyskazywać swoje, jest ogółczo no. takie no. myślenie, że pierwszeństwie, jakby skazać bezosłownie, posyłają młodzi chłopcy, które po rokach jeszcze nie nieniuchali na pierwszowę, jak mięso, no. W strukturze milicji tam jest nie mniejsze 160 tysięcy wysoko specjalizowanych oficerów, gdzie składy różem lokim u nich zabite pod patalki, a okazuje się że na tyłach pieredowych po całej Ukrainie. Ludzie obracili uwagę, że ich jest na mnogo większe, czym nada. I tak że zaczynają nazywać, yy, na przykład, puzate pałkowniki, Никто с них не идет в передовую, только рисуются. Где-то там 30 молодых организовали, автобусом отправили. Как ваше, как бы сказать, ваше общество к этому относится? Ну, я скажу как бы так, полковник, полковнику разница. Каждая область, каждая область тоже разница. Насколько мы знаем, с нашей Николаевской области служит там да, не только 79-я, но и батальон Святой Николаев, в состав которого входят сотрудники МВД. Это факт. Во-вторых, находясь на передовых у ребят, куда мы регулярно ездим, опять же при помощи была администрации Николаева, я не увидел ни одного пацана, не увидел ни одного парня, не увидел ни одного мужчину, который подойдет и скажет нам в лицо, что ребята, заберите нас отсюда, мы не умеем стрелять, мы боимся и тому подобное. От всех голос ясно слышно. Мы хотим защищать свою территорию с достойным обеспечением. Но в других районах Украины это заметно. Возможно, мы не можем судить другие районы, потому что в данный момент сердце болит о своем районе, естественно, о своих ребятах. Так же самое, как, скорее всего, и даже уверен, болит в других районах за своих ребят. По свою родную землю, где вы находитесь. Этой цифры, эти цифры, мы задавали этот вопрос, но на, на этот вопрос мы ответа не получили и, скорее всего, в ближайшее время вряд ли получим, потому что это, это пока неизвестно. Скидки за по в цифры. Есть, у вас можете... Этих цифр нету и, насколько мы помним, вчера на пресс-докладе полковника Лысенко, я не помню цифры, там 400 с чем-то человек, общая цифра, это общая украинская цифра, 400 с лишним человек погибших и около полторы, по-моему, тысячи раненых. То есть это официально вчера заявлено. Там в данный момент на тяжелой позиции вдоль границы находятся лишь две дивизии, которые в тяжелой обстановке 72 и 79. Ну, как-то так. Здесь опираться на цифры сейчас мы не можем, потому что, ну, знаете, мы мы противники дезинформации. Мы за дезинформацию стараемся тоже каким-то образом бороться и не хотим, чтобы от нас тоже выходила дезинформация. Но то, что там, там... там есть раненые, есть убитые. Как то там? Понимаете, была, были моменты, когда забирали раненых, когда забирали раненых, их же не просто забирали, на забор раненых приходили взамен составов. То есть это не так, что ребят забрали и остались точки пустые без наполнения личного состава. Это, ну, это же невозможно. Ребята определенное количество раненых едут на реабилитацию, определенное количество, и, естественно, на замену этих ребят. Знаете, забыть, забыть человека, с кем ты стоял спина к спине, получая поражение со стороны славяна, со стороны брата, так называемого, да, уже в кавычках, к сожалению. Я многих знаю ребят, которые, когда все начиналось, они мыслями путались, а на данный момент они уже выровнялись в том направлении, что и, к сожалению, благодаря старанию Владимира Владимировича Путина, но люди начинают ругаться, родственники, которые живут на территории Российской Федерации, с теми, кто живет на территории Украины. И это факт. Скажите, пожалуйста, конечно, что ситуация печальная, и не стоит подробно э, продолжать это одно и то же. А есть какие-то действительно реальные, конкретные предложения с вашей стороны, чтобы найти выход из этой ситуации, прекратить эту войну гибель невинных? Понимаете, насколько мы понимаем, Наше местоположение на этой планете, да, то есть мы люди рядовые, гражданские, скорее всего, всего мы многого не знаем, чтобы на эту тему сейчас оттолкнуться до конкретики, но хотелось бы и вправду, чтобы дали возможность создать определенную группу, в которую ходили бы гражданские образно говоря, один волонтер от области и там одна из представителей от материнского комитета в области или от матерей. Да? Что-то вроде народного комитета... движения. Да, но реального комитета материнского, кто работает, кто занимается проблемами матерей и здесь присутствующих, понимаете? И те, кто называется материнским комитетом и ничего не делают. Или ждут, пока к ним обратятся, как мы на днях выслушали одну рекомендацию одного из людей, пришедших сюда к нам, якобы помощь предоставить. Хотелось бы, чтобы, естественно, такая группа была, в которой был допуск, а, по крайней мере, чтобы выслушивали их мнение, воспринимали, и хотя бы где-то учитывали это мнение, выхода из этих ситуаций. Естественно, военное положение, как бы сам по себе статус военного, он не позволяет вести переговоры с террористами и какими-то боевиками, это естественно. Для того, чтобы разобраться в проблеме, нужно найти корневую проблему, правильно? А чтобы найти корневую проблему, нужно понимать без допуска э, определенной работы ее понять, осудить и принять решение невозможно. Но то, что есть э, очень горячее патриотичное настроение народа, это понятно. А как найти выход, чтобы, например, кабинетные э, генералы, как их называют, не препятствовали э, вооружить этих цивильных? Ну, выход один, съездить к ребятам в гости, послушать мнение ребят. На передовой. Лучше всего проблему передовой расскажут ребята, находящиеся на передовой. И самый идеальный выход – это приехать в гости. Не приехать в гости, например, в те города, которые зачистили, а съездить, я думаю, на это есть возможность, как съездить, как туда добраться, приехать, выслушать пацанов. Выслушать. Не в диалоге, как генерал и солдат, а в диалоге, как мужик с мужиком. Как человек с человеком. Потому что любой солдат, стоя перед генералом, он будет стоять как перед генералом. Это естественно. Я знаю одно, за приказ ничего не могу сказать. Ну, даже такого приказа им давать не надо. Они это сами говорят. Что мы отсюда без замены не уйдем. Мы эти свои посты, которые им доверил народ, охранять, обеспечивать безопасность, не бросим. А от них вопрос звучит, от ребят, почему бесприкосновенно пересекается территория границ и доставляется техника со стороны России в сторону ДНР и ЛНР? Они просят приказ подкрепления, они просят помощи, и естественно они безумно хотят оттуда уйти не просто на реабилитацию, а со спокойной душой дома приходить в себя. Потому что каждый из них, попав оттуда домой, у них первые мысли будут дома, видя вокруг себя семью свою, они будут думать о том, что там их не пацаны, там их не друзья и братья уже по крови, потому что это так и есть.